На домівку гуделиця стихає за вікном, лягає вата на дерев вихідкою, тремтить від холоду у вудці пес, скавчить і сумно зиркає на вікна, чекає, що закінчиться терпець, хазяїн винесе кусочок хліба. Чи, може, навіть забере у дім, від вітру порятує і самотіє. Надея теплится в его рудине. від лютого морозу змерзлим Не забываем о взимку про тварин. Они найбільш страждают від морозик. Их видели ты в садышку коты. И по постретили На пилосе. Я никогда не бываю равнодушна, Читая книги о животных. Поэтому сегодня Для вас я расскажу замечательную повесть Джека Лондона «Белый клык». Прошлое столетие запомнилось человечеству грандиозными научными открытиями и изобретениями, глубокими социальными потрясениями, кровавыми мировыми войнами, экологическими проблемами, созданными самим человеком. Человечество потеряло моральные ориентиры пренебрежение духовными, моральными принципами, культурными традициями привело к кризисам в природе, к культуре, в обществе. Мир потерял гармонию, без которой невозможна нормальная жизнь. Судьба занесла Джека Лондона в поисках золота на север Америки, на Клондаре. Золото там он... Не получил, но вместо этого Обогатился человеческой дружбой и верностью, Впечатлениями от суровой, но прекрасной природы, От мужественных людей, которым сила воли, Стойкость помогали выжить. Обогатился наблюдениями за мире, о а мирах и животных. Все это положено в основу его книг. Главный герой произведения — белый путь принесший люди, с которыми он встречался, пользу. Белый клык — смесь волка с собакой. Но больше он был похож на волка, потому что его мать была наполовину собакой, наполовину волком. А отец же был волком. Сильным, хитрым, ловким, быстрым. Мать была смелой и привлекательной. Она заманивала собак к волкам. Все эти качества Белый Клык получил от родителей. Белый Клык оставил след на земле, Потому что помогал людям. Я считаю, Белый Клык — бесценный бог. Эта повесть описывает реальные события, Происходящие на холодном севере Америки. Я как будто повы... скрывает Джек Лондон в своих произведениях. Он пишет о страдании человека, его борьбе, о любви и ненависти, о добре и зле. Но главнейшая черта, которая привлекает внимание писателя, это человеческая стойкость. Ведь вершина человеческого достоинства является способность защитить более слабого. Верность в дружбе, законам общения гуманизм в отношениях между людьми. Такими были любыми, любыми, любимые герои Джека Лондона. Таким был и он сам.